Ученые утверждают, чтобы похудеть, нужно хорошо спать. Чтобы быстро соображать, нужно хорошо спать. Чтобы всегда молодо выглядеть, нужно хорошо спать. Короче, у меня один единственный вопрос. Нахрена я вообще просыпаюсь? Запомните, мужская логика правильная, но женская интереснее. Говорят, что счастье не в деньгах. Хотелось бы лично убедиться. Но в целом не так уж все и плохо. Ведь когда в жизни что-то складывается хреново, мне радостно. Ведь я наливаю и точно знаю, что у меня нет аллергии на алкоголь.